Всем привет, особенно абитуриентам МГУ имени Михаила Васильевича Ломоносова. На радость вашим иссохшим от ЕГЭ умам я посылаю этот видеоразбор ДВИ по математике 2016 года. Если вдруг по каким-то неведомым причинам вы его еще не решали, то Господь, скачивайте скорее условия решения по ссылкам в описании к этому ролику. А затем, поработав своей головой, посмотрите разбор. Я популярно объяснил все трудные моменты, некоторые задачи решил другим способом, и все это, за 20 минут. Поехали! Первая задача проверяет у абитуриентов наличие глаз и рук. Найдите значение функции в точке 2/7, если сама функция задана в явном виде. Ребят, что вы, собственно, ждете от разбора этой задачи? Мотайте на третью или хотя бы вторую. Здесь я просто подставляю 2/7 вместо x. Затем начинаю вычитать, делить, складывать дроби и, мое самое любимое, приводить к общему знаменателю. Все эти ценные навыки позволяют мне получить правильный ответ 29/35. Долго любоваться на этот замечательный ответ мы не будем, читаем условия следующей задачи. Разность между наибольшим и наименьшим корнями уравнения равна 5. Найдите все возможные значения а. Нет проблем, вот наше квадратное уравнение, и давайте по старинке найдем дискриминант, выпишем корни в явном виде. Я думаю, всем понятно, что x1, которое я только что сейчас записал, будет больше, чем x2, которое я сейчас записываю. Все дело в том, что наш дискриминант заведомо положителен, поэтому в числителе первой дроби мы прибавляем что-то, а в числителе второй дроби вычитаем. Ну что ж, тогда понятно, как выглядит разность между наибольшим и наименьшим корнями уравнения. Неудивительно, что эта разность очень хорошо преобразуется, да так, что остается просто-напросто корень из дискриминанта. По условию задачи он равен 5. Давайте решим это зловещее уравнение. Возведем в квадрат обе неотрицательные части. Получим а равно плюс-минус единицы. Это и есть ответ. Вновь, вместо того, чтобы на него пялиться, мы прочтем условия следующей задачи. Решите уравнение. Условия прочитали, осталось решить. Поехали. Эту задачу можно было бы одолеть, если косинус в квадрате x причесать к косинусу двойного угла. А дальше метод вспомогательного аргумента, который, возможно, мы еще разберем, и есть смысл тогда вернуться к этой задаче. Ну а сейчас мы решим это уравнение просто и быстро. Используем формулы двойных аргументов, дальше четверку преобразуем по основному тригонометрическому тождеству, и приведя подобные слагаемые, мы получаем однородное уравнение второй степени. Дальше дело техники. Поскольку косинус x равный нулю не является решением, разделим на косинус в квадрате x, получим квадратное уравнение относительно тангенса. Как мне кажется, абитуриенты МГУ все-таки знают, что с этим делать. Во-первых, тангенс x оказывается равной пятерке, а во-вторых, единичке. Приятный корень, не так ли? Получается, что сам x равен арктангенсу 5 плюс πn, где n целое число, либо x равен π на 4 плюс πk, где k целое число. Как по мне, разные счетчики n и k выглядят красивее, хотя можно было бы отделаться и одной буквой. В любом случае, ответ получен, двигаемся дальше. Решите неравенство. Еще одна лаконичная формулировка. Поехали. Неравенство, которое ничуть не труднее номера 15 ЕГЭ второй части. А до этого был прям, номер 13. Зато дальше задачки будут то, что надо. Я пока что представил единичку в виде логарифма, и сейчас использую панацею от всех неравенств. Метод рационализации. Основание минус единичка дана разность аргументов логарифмов. Кто не понимает, о чем это я, просто спросите. Ну а кто понимает, наверняка понимает еще и то, что все это равносильно только с учетом ОДЗ, так что давайте его напишем. Основание единичка минус логарифм x по основанию 3 больше нуля и не единица. И еще x в основании логарифма затесался, тоже больше нуля, не единица. Решив все это дело, получаем всего-навсего 3 безобидные строчки ограничений. Будем иметь их в виду и возьмемся за наше произведение меньше или равное нуля. Так, здесь у нас единички пропали, минус пока что остался. Во второй скобке единички пропали, а логарифм 3 по основанию x я привожу к логарифму x по основанию 3. Посудите сами, это будет нам на руку. Я домножаю на минус единичку, сменив знак неравенства. Дальше раскрываю скобки, приведя все к общему знаменателю. Относительно логарифма все это решается очень и очень легко. Я даже не буду писать замену. Сразу на числовой прямой 2 корня. Минус 1 и 0. 0 выколото, если что. Знаки очевидны, и получаем то, что либо логарифм x по основанию 3 больше нуля, либо он меньше или равен минус единице, что с учетом ОДЗ равносильно вот такой совокупности. X больше единички или не превосходит 1/3. Учитывая наше ограничение x больше нуля, x меньше 3, получаем ответ. Полуинтервал от 0 до 1/3 и еще интервал от единички до 3. Все, кто одолел эту задачу, большие молодцы, двигаемся дальше. Условия перед вами. Две окружности касаются внутренним образом в точке Т. Хорда АБ внешней окружности касается внутренним
внутренний в точке S. Прямая ТС пересекает внешнюю окружность в точках Т и С. Найдите площадь четырехугольника ТАЦБ, если известно, что ЦБ и БТ равны по 3, а радиусы окружности относятся как 5 к 8. Возможно, в авторском решении, которое по ссылке в описании к этому ролику, вас слегка напрягает свойство гоматетии. Ну уж простите, это школьная тема. Постарайтесь ее осилить, ребят. Ну а я приведу решение, которое не использует понятие гоматетии и даже не использует понятие гоматетии. Для этого рассмотрим касание двух окружностей внутренним образом, точь-в-точь так же, как и в задаче. Вот она, общая точка касания S. Из нее проведены две хорды SC и SD. Обратите внимание, любопытная вещь получается. Отрезки АБ и СД обязательно параллельны. А треугольники SAB и SCD обязательно подобны по двум углам. И связано это все вот с чем. Если мы проводим диаметр ST, который проходит через центры окружностей, то уголочек TCS, будучи вписанным углом, опирающимся на диаметр, обязательно является прямым. То же самое можно сказать про угол SAQ, что влечет за собой подобие треугольников QSA и TSC. Аналогично доказывается подобие треугольников SBQ и SDT. SB относится к SD, точь-в-точь так же, как радиусы окружностей. Отрезок SA относится к отрезку SC, опять как радиусы окружностей. И значит, между собой треугольники SDC и SBA подобны. И мы это будем применять на нашей задаче. Проводим хорду KL, которая, как нам уже известно, параллельна AB. Но также нам известно, что параллельные прямые отсекают как на одной стороне угла пропорциональные отрезки, так и на другой стороне угла. То есть верно соотношение AT относится к BT, точь-в-точь так же, как АК относится к BL. Далее рассматриваем свойства касательной и секущей. Касательная АС, секущая АТ, касательная BS, секущая BT. Помните это, да? Произведение секущей на ее внешнюю часть равно квадрату касательной. Рассматривая отношение квадратов отрезков AS и BS, используя то, что АК к BL это то же самое, что АТ к BT, мы получаем следующее тождество. Отношение AS к BS точь-в-точь такое же, как АТ к BT. Но, ребят, вспомните свойства биссектрисы треугольника. Она делит противолежащую сторону на отрезки, пропорциональны прилежащим сторонам. И эту самую пропорциональность можно было бы писать по-разному. Например, можно было бы записать то, что AS к BS относится как АТ к BT, точь-в-точь так, как у нас. Я к чему клоню? Работает признак. У нас выполнилась пропорциональность. И значит, TS это биссектриса треугольника ABT. А это дает равенство уголочков ATS, BTS и даже BCS. Ведь треугольник CBT являлся равнобедренным просто по условию. Равенство желтеньких нахрест лежащих углов дает нам параллельность АТ и BC. То есть мы будем искать площадь трапеции, которая вписана в окружность, а стало быть является равнобокой. Отрезки BT, BC, AC равны 3. TS к TC относится как 5 к 8, отношение радиусов. Значит, если ST равно 5х, то CS это 3х. Подобие треугольников CSB и AST дает нижнее основание равное 5. Затем находим высоту, она получается 2 корня из 2, а дальше выходим на площадь, полусумма оснований на высоту. То есть, зная все стороны равнобокой трапеции, площадь находится без проблем. По моим подсчетам, 8 корней из 2. Надеюсь, у вас тоже. Ну что ж, это была хорошая задача, поэтому если у вас остались вопросы, задавайте. Ну а если все понятно, молодцы, беремся за текстовую задачку. Ровно в 9:00 из пункта А в пункт Б выехал автомобиль. Знакомый сюжет. Проехав 2/3 пути, наблюдательный водитель автомобиля заметил, что мимо него в сторону пункта А проехал некий велосипедист. В тот самый момент, когда автомобиль прибыл в пункт Б, из пункта Б в пункт А выехал автобус. Когда до пункта А оставалось 2/5 пути, не менее наблюдательный водитель автобуса заметил, что он поравнялся с тем самым велосипедистом. Во сколько приедет велосипедист в пункт А, если известно, что автобус прибыл в пункт А ровно в 11:00? Скорость велосипедиста, автомобиля и автобуса считать постоянными. Ну что ж, сюжет что надо, но эту задачу вы осилите уже через минуту. Смотрите. Сейчас перед вами появился пейзаж, который полностью отражает суть задачи. Кто не понимает, что это за зависимость S от T, посмотрите 25-й ролик. Ну хотя, по-моему, здесь все понятно. Расстояние до пункта А с течением времени меняется для каждого из участников движения. Точки пересечения графиков движения автомобиля, велосипедиста и автобуса являются ключевыми в этой задаче. То, в каком отношении они делят отрезки АС, ДЕ, СФ, дано просто по условию. Еще по условию задачи мы знаем, что автобус прибыл в пункт А в 11:00. Если мы возьмем отрезочек АЕ за 6Т,
то подобие треугольников даст нам отрезок DC равный 3t. Подобие DQC и EQF позволяет найти отрезок FE, он равен 2t. Значит, на отрезок AF остается 4t. В то же время эти 4t длятся 2 часа. Получается 2t — это 1 час. После всего этого напрашивается вывод. Велосипедист прибудет в пункт А в полдень того же дня. Это важная оговорка. Наш ответ — 12:00. Как всегда, если у вас остались какие-либо вопросы, задавайте эти самые вопросы в комментарии, не забыв при этом пометить тайминг, тот момент видео, когда у вас голова вскипела. Ну а сейчас беремся за рейд-босса этого вступительного варианта, за стереометрию. В основании правильной пирамиды с вершиной S лежит шестиугольник ABCDEF со стороной 14. Плоскость P параллельно ребру AB, перпендикулярно плоскости DES и пересекает ребро BC в точке K так, что длина отрезков BK и KC относятся как 3 к 4. Кроме того, прямые, по которым P пересекает плоскости BCS и AFS, параллельны. Найдите площадь треугольника, отсекаемого плоскостью P от грани CDS. Вот такая вот задача. И прежде чем ее решать, небольшая предыстория. Когда я решал эту задачу еще до записи видео, а решал я ее по-своему, мой ответ расходился с авторским, почти как в море корабли. Не найдя ошибки в своем решении, я с некоторой неловкостью стал проверять официальное решение, которое до сих пор висит на сайте Центральной приемной комиссии МГУ. И вот что я вам покажу на этот счет. В официальном решении используется теорема о площади ортогональной проекции. То есть необходимо найти угол между плоскостью боковой грани пирамиды и плоскостью основания. Здесь это так и написано. Но затем, на мой взгляд, возникает досадная путаница. Ищется угол между плоскостью сечения и плоскостью основания. А это совершенно другое. Угол HQR не является искомым. Косинус этого угла нам не нужен. Но именно на него делят площадь ортогональной проекции, с чем я категорически не согласен. Но если вы убеждены в правоте авторского решения или найдете ошибку в моем решении, то, пожалуйста, я вас внимательно слушаю. Ну а ежели нет, то поехали. Я всегда испытываю радость, когда моя шестиугольная пирамидка хотя бы отдаленно напоминает правильную, вот как сейчас, например. Давайте построим ее сечение плоскостью P, почему бы и нет. Наше сечение параллельно АБ, поэтому оно пересечет плоскость основания по прямой КП, которая в свою очередь тоже параллельно АБ. Прямые, по которым P пересекает плоскости BSC и AFS, параллельны. Такое возможно только если проекции этих прямых на плоскость основания будут между собой параллельными. На новом рисунке шестиугольника вы видите эти проекции KR и PQ. Сторона основания взята за 7x или 14y, если угодно, и все длины нужных отрезков вычислены. Все это позволяет выяснить, в каком отношении плоскость P делит боковые ребра SC и SF. 4 к 10. Выяснив это, строим сечение. Продеваем прямую ПК до пересечения с CD. Получаем точку Q. Эту точку соединяем с точкой L, которая была на ребре SC, и попадаем в точку M, которая лежит на ребре SD. Аналогичная ситуация получается, если мы проводим прямую FE, пересекая ее с КП, а затем соединив точки R и O. В сечении получаем шестиугольник, который я буду именовать KLMNOP. Сейчас напоминаются основные соотношения. БК 3х, КЦ 4х. Дальше ребро SC делится 4 к 10, считая от вершины C. И неплохо бы выяснить, в каком отношении делит точка М ребро SD. В этом нам поможет теорема Менелая. Если вы запамятовали ее формулировку, то освежите. А если вы ее и не знали, что бывает, то, пожалуйста, узнайте. Это очень полезная школьная теоремка. Сейчас она записана для треугольника SCD, стороны которого пересекает прямая QM. Отрезок MD к SM относится как 11 к 10. Сейчас можно с чистой совестью сказать, что мы прекрасно понимаем то, как устроено сечение, в каком соотношении оно делит те или иные ребра. По условию задачи нам нужно найти площадь треугольника SLM. Мы это сделаем, найдя площадь треугольника SCD, а до этого вычислим апофему пирамиды, то есть высоту боковой грани. В этом нам поможет тот факт, что плоскость P перпендикулярна плоскости грани SED. Конкретно в нашей конфигурации это говорит о том, что угол XHY является прямым. XY это середина отрезков PK и ED. Возьмите паузу, как следует подумайте, где находится та или иная точка, и если непонятно, то спросите. В треугольнике XSY происходит все самое интересное. Легко находятся отрезки S', X, S', где S' это проекция точки S на плоскость основания. Длина отрезков SH и HY я взял за 10Z и 11Z. Хотя лучше использовать другую переменную, все-таки Z уже было задействовано для бокового ребра пирамиды. В любом случае, из подобия треугольников находится Z равное единичке, из
значит длина нашей апофема равна 21. Очко, так сказать. Искомая площадь треугольника SLM — это просто какая-то часть от площади треугольника SCD. Есть безобидная теоремка, которая мигом дает ответ на вопрос задачи. Но сейчас мы ее выведем. Запишем отношения. В числителе площадь треугольника SLM, оранжевый, который площадь его просят найти. В знаменателе площадь большого треугольника SCD. Сама площадь уже записалась через полупроизведение сторон на синус угла между ними. В итоге получаем дробь в числителе 100, в знаменателе 14 на 21. На 2 еще давайте поделим и найдем уже площадь треугольника SCD, ведь мы знаем и основание CD, и апофему мы долго мучились, находили 21. Ну что ж, площадь треугольника 7 на 21. Отсюда мы и получаем, что искомая площадь треугольника SLM равна 50. Это и есть ответ на вопрос задачи. Все, кто попытался ее понять или, упаси боже, решить, большие молодцы. Осталась последняя задача. Найдите наименьшее значение выражения и все пары AX, при которых оно достигается. Поломайте голову над этой задачкой подольше, она очень симпатичная. Ну а затем смотрите разбор. Перед вами написаны 3 корня, которые получены из исходных небольшими преобразованиями. В частности, 106 раскидано на 81 и 25. 10-я степень косинуса вынеслась перед логарифмом, притом никакого модуля не появилось, потому что косинус АХ больше нуля по ОДЗ. Та же самая история со 2-м и 3-м корнями. Все это проделано для того, чтобы выделить полные квадраты. Возможно, и такая запись вас не сильно утешит, но давайте сделаем замену, просто для удобства. Вот сумма наших корней выглядит безобидно. Наша цель ее минимизировать, найти наименьшее значение. Сейчас вы поймете, как это можно сделать, и нам понадобится всего лишь координатная плоскость. Что такое в сущности длина отрезка ОБ, который только что появился? Если точка Б имеет абсциссу 9 и ординату B, то длину ОБ можно найти прям по теореме Пифагора. Это сумма квадратов 9 и B, взятых под корень. И если ваших ментальных способностей хватит на то, чтобы сопоставить то, что я сказал, с тем, что написано в правом верхнем углу, то вы поймете, что мы сейчас даем геометрическую интерпретацию всем нашим выражениям. В частности, отрезок BC легко найти по теореме Пифагора из треугольника BCC'. Длины наших катетов 7 и C. Аналогичная история с отрезком CD. Его длина в чистом виде задает 3-й корень. А теперь смотрите, какую сочную оценку можно провести. Длина нашей ломаной OBCD не меньше длины отрезка ОД. Мало того, эту длину легко вычислить. Мы знаем абсциссу точки D. Это просто 9 плюс 7 плюс 2, то есть 18. Получается корень квадратный из 18 в квадрате плюс ордината точки D в квадрате. А это не что иное, как B плюс C плюс D. И эту самую сумму b плюс c плюс d мы сейчас посчитаем. Сначала идет 5 плюс 3 плюс 1, то есть 9. Дальше заметьте, что в b был логарифм от косинуса, а в c был минус логарифм от синуса. Они вместе нам дадут логарифм от котангенса. Выражение, которое мы заменяли на d, был логарифм от тангенса. Котангенс до тангенс в произведении дадут единичку, и полученный логарифм равен нулю. Вы видите, как тут все красиво схлопнулось. Если нет, то спросите, я подскажу. А сейчас мы имеем оценку на наше исходное выражение. Оно не может быть меньше, чем 9 корней из 5. А возможен ли этот пограничный случай? Ровно 9 корней из 5. Да, такое могло бы быть, если все точки О, Б, С и Д лежали бы на одной прямой. Тогда длина нашей ломаной совпала бы с длиной отрезка ОД. А теперь вопрос, как этого достичь? Да нет проблем. Прямая ОД имеет тангенс угла наклона 1/2. Мы это знаем через противолежащий катет 9 и прилежащий 18. Так вот, все остальные прямые ОБ, БС, СД должны иметь такой же тангенс. То есть длина противолежащего катета BCD, она должна быть вдвое меньше соответствующего прилежащего катета. Все эти словеса порождают вполне формальную систему, которую я только что записал. Делая обратную замену, мы переходим к логарифмам, после чего легко перепрыгнуть к аргументам логарифмов, то есть косинусам, синусам и тангенсам аргументов AX. В новой системе главное не сплоховать. Заметьте, что все аргументы тригонометрических функций одинаковы. На этом можно было бы сыграть так. Запишем основное тригонометрическое тождество для правых частей. Косинус равен а в минус 1/2, в квадрате это будет а в минус 1. Для синуса та же самая история, и отсюда мы получаем а равное 2. То есть, если вдруг для такого значения параметра наша система разрешится относительно x, найдутся какие-то иксы, удовлетворяющие всем 3 уравнениям, то тогда можно сказать, что наше значение 9 корней из 5 достигается. Попробуем найти такие значения x, например, взявшись сразу за тангенс. Он выглядит безобидней, мы из него находим то, что x это π на 8 плюс πn пополам, где
где n целое число. Так, а тут еще косинус равен корню из 2 на 2 и синус равен корню из 2 на 2. Это если что при a равном 2 достигается. Ну что ж, мы видим, что есть такая точка. 2х равен π на 4 плюс 2πn, где n целое число. То есть x это π на 8 плюс πn. Пересекая полученные решения с теми, что мы получили для тангенса, мы радуемся и хлопаем в ладоши, потому что есть общие точки, а именно вся серия π на 8 плюс πn, где n целое число. Итак, наш ответ. Наименьшее значение это 9 корней из 5. Достигается оно при a равном 2 и x равном π на 8 плюс πn, где n целочисленно. Все, кто одолел этот вариант, большие молодцы. Успехов вам в покорении сталинских высоток.